Почему стоит выбрать Сицилию как место для отпуска? Во-первых, здесь очень тепло даже в конце октября. Температура воздуха иногда достигает плюс 30, и это отличное место для тех, кто хочет насладиться кристально чистым морем и не любит многолюдные пляжи. Еда в ресторанах такая же вкусная, как и во всей Италии, но порции намного больше. Одну такую порцию ризотто нам пришлось разделить на троих. Мы снимали дом на самом берегу моря с 2 спальнями, большой гостиной, кухней, 2 ванными комнатами и огромной террасой. Стоимость аренды жилья в период с сентября по май падает, и за сутки нам этот дом обошелся всего 35 евро.